en 1742. В 1742 году это сражение произошло в Картахене, в том городе. Es importante esta batalla, un personaje que se llama Blas de Lezo, lo pinté aquí arriba en la muralla observando el panorama. Блас де Лесо, важный персонаж этой войны, картина, он изображен наверху, наблюдающий за ходом сражения. Y se puede decir que por este hombre, por esa persona, por su ingenio militar, todos los países se conocen en Latinoamérica, hablan español. И можно сказать, что благодаря вот этому человеку, который там изображен в настоящее время, практически вся территория Латинской Америки говорят по-испански, не по-английски. ¿Por qué? Почему? Porque Blas de Lezo venció a la tropa de marina, a la infantería marina más grande que existía en el mundo, es decir, a la infantería inglesa, con una pequeñа cantidad de soldados y tan solo con algunas embarcaciones. Блас де Лесо одержал победу в этой битве над самым многочисленным английским флотом, при том, что в его распоряжении находилось всего лишь несколько кораблей. Todo esto comenzó con la oreja de Jenkins. Вся эта война началась с Супа Дженкинса. ¿Qué pasó con la oreja de Jenkins? Cuando Blas de Lezo llega a Cartagena y asume su puesto como comandante del ejército español, tenía como tarea no dejar más transitar por el mar a las embarcaciones que se dedicaban a la piratería y al contrabando. Когда Блас де Лесо прибыл в этот регион, его главной задачей было не допустить то, чтобы по морю в этом заливе ходили пиратские корабли и те корабли, которые занимались контрабандой. En esta época, cada imperio tenía sus piratas legales, unos le llamaban bucaneros, otros le llamaban corsarios, y los que eran independientes se les decían piratas. В это время у каждого из местных народов были легальные пираты, какие-то назывались буканеры, какие-то назывались корсары, а те, которые в общем, не попадали ни туда, ни сюда, так и называли их просто пираты. Jenkins fue capturado por flota española y le cortaron la oreja, y con la amenaza que le mandaron al rey diciéndole, has de decirle a tu rey que si atraviesa lo mismo le pasaría. Пират Дженкинс был пойман, и ему отрезали ухо, и значит, его отправили в Англию к королю с посланием. Говорят, передай своему королю, что если он оказался бы на этом месте, мы бы ему тоже отрезали ухо. Jenkins fue y se quejó ante los ingleses, ante al parlamento inglés, y el parlamento inglés se indignó y redactó una invasión a los españoles. Y entonces construyó la flota más grande de infantería que jamás había Он донес visto. эту новость парламенту, и парламент, конечно, вместе с королем были недовольны такой угрозой, поэтому они приказали создать начали создание самого сильного флота в истории. Este momento es el momento en que los ingleses lanzan su ataque final para tomar el castillo de San Felipe. Это момент перед финальной атакой, когда англичане пытались захватить замок Сан-Филипп. Era tan evidente el triunfo de los ingleses que el capitán de la marina, el general encargado de toda esta operación, que se llamaba el apellido Vernon, Lord Vernon, mandó un emisario a Inglaterra diciéndole al rey, Cartagena de India es nuestra. И любопытный факт, что вот еще в этот самый момент, когда, собственно, финальная битва не была закончена, англичане еще ничего не взяли, они уже были настолько уверены в своей победе, что отправили эмиссара на свою родину в Англию с посланием о том, что Картахена наша, мы ее взяли. Acuñan monedas donde se muestra Blas de Lezo entregando la espada a Lord Vernon. И в честь этой победы в Англии, победы несуществующей, в Англии выпустили монеты, на которых был изображен
Там капитан Блас де Леса, передающий шпагу как бы от города, сдающий свой город. Tanto es el error que ellos ni vieron a Blas de Leso, que no tenía ni un, Blas de Leso no tenía un brazo, una pierna y un ojo. Но комичность ситуации в том, что они сообщили эту новость в Англии, отпечатали на медалях Блас де Леса в нормальном виде, то есть как нормального человека. Тем не менее, в реальной жизни Блас де Леса назывался получеловек, потому что у него не было одной ноги, не было одной руки и одного глаза. И то, что англичане, значит, отправили на печать такую монету, означало лишь одно, что они, в общем-то, никогда этого капитана в глаза не видели, никакую шпагу от города он им не выдавал. Es un error que los ingleses todavía no han aceptado y aún perdura en el monumento a Lord Vernon. Dice, Cartagena en India fue conquistada. Dentro de sus ciudades conquistadas alrededor del mundo, figura Cartagena de India, es el monumento de Lord Vernon en Londres. Более того, в Лондоне есть даже памятник, который говорит о том, что Картахена была завоевана англичанами, и он до сих пор стоит, и в общем, англичане почему-то в общем, отказываются признавать тот факт, что они эту битву никогда не выигрывали. Hubieron dos factores importantes porque los ingleses perdieron. Uno, la inteligencia de Blas de Leso. Él sabía que los ingleses usaban escaleras para subir a las murallas y él mandó hacer dentro del perímetro del castillo una zanja de varios metros de profundidad para que las escaleras no pudieran llegar a la parte alta de la muralla. Англичане использовали для завоевания замков и крепостей специальные лестницы, и Блас де Лесо знал о том, как устроены эти лестницы, поэтому он как бы сделал такой ход ферзем и приказал вырыть ров по периметру всего замка. Таким образом, ров был достаточно глубокий, и лестницы, которые были у англичан, не доставали до верха и сделали невозможным захват крепости. Otro factor eran las enfermedades tropicales, porque esta guerra duró varios meses, el asedio a Cartagena duró varios tiempo, y los españoles ya estaban acostumbrados a las enfermedades tropicales, cosa que los ingleses no estaban acostumbrados, y comenzaron a morirse de fiebre, de paludismo. И война длилась уже несколько месяцев, поэтому второй фактор, благодаря которому многочисленная армия англичан потерпела поражение, состоит в том, что испанцы за время боев уже привыкли к тропическим инфекциям, к тропическим лихорадкам, и уже как бы не сильно от них страдали. А для англичан все это было в новинку, поэтому этот фактор как бы дополнительно ослаблял их армию. Realmente Blas de Leso defendió la ciudad de Cartagena, pero las heridas de este combate le dieron muerte posterior y fue enterrado sin ningún reconocimiento en vida. И получеловек Блас де Леса, одержав победу в этой битве, тем не менее получил неопределенные ранения, которые в дальнейшем привели к его смерти, и он был похоронен абсолютно без всяких почестей в одной из братских могил, несмотря на то, что, как Луис сказал, да, именно благодаря вот этому получеловеку сейчас практически весь континент говорит на испанском языке, а не на английском, то есть история могла пойти совсем по другому пути. No voy a hablar de esto, más breve. Покороче расскажу про эту картину.